Всем большой привет! Вот сегодня очередной тест секатора с храповым механизмом. По просьбе моего подписчика Андрей Ягода Садовод. Тебе привет! Кстати, очень неплохой канал. Кто интересуется ежевикой, заходите на канал на его. Ребята классные, занимаются профессиональной ежевикой. Ну, так что заходите, подписывайтесь. Ссылочка будет в описании. Ну вот про секатор. Вот секатор с храповым механизмом. Это вот аналог. Это фирма Finland. Это полный аналог, только немножко в другом исполнении, от фирмы известный Центр Инструмент. У них есть такой же секатор, вот такого же плана, ну, с незначительными изменениями, другого цвета. Вот здесь как бы, ну, принцип такой же, немножко, может быть, ну, немножко он оформлен по-другому, но секатор такой же. Вот. Ну, вот фирма Центр Инструмент, как бы, это ее бренд Finland, как считается, более топовый. Ну, в принципе, инструмент одинаковый, за исключением такой вот интересной расцветки. Ну, что хочется сказать про секатор. Добротный, хороший секатор, очень качественный. В интернете очень хорошие отзывы в этом секаторе. Как бы имеется здесь вот, как бы, в исполнении Центр Инструмента называется титановый секатор. Ну, как бы, титана здесь нет и в помине, конечно. Ну, какой-то силюминий, вот ручки силюминия, и лезвие. Ну, и храповичок, вот сам храповый механизм. В принципе, все легко, просто, ломаться нечем. Изготовлен качественно. Вот. Сейчас мы проведем небольшой тест этого секатора и сравним его вот с этим инструментом, вот как бы с фискарсом. Будем сравнивать по резу. Как бы просили сравнить, но сравним. Хотя вот они не идут друг с другом в сравнении, секаторы разного класса и качества. Ну, посмотрим. Ну вот сейчас мы и сравним этот рез вот этого секатора. Посмотрим, как он режет, частоту реза, усилия. Ну что, поехали? Режет обалденно. Рез легкий, классный. Вот смотрите. Лезвие здесь офигенное. Заточку держит очень хорошо. Вот такого плана срез. Ну, сейчас попробуем фискарсом для сравнения. Вот древесину я специально взял сухую. То есть не сырую, а сухую, чтобы почувствовать разницу. Разница между ними колоссальная. То есть вот этот секатор, ну, режет просто классно. Так как у него рез происходит за 2-3 раза. Рез офигенный. Ну, фискарс режет потуже. Ну, сейчас возьмем другой диаметр, попробуем, как он у нас порежет. Ну, рез обалденный. Очень классный рез. Сейчас возьмем еще потолще. Вот вы сами все видели. Сухая древесина. С сырой вообще проблем не будет. Ну что, теперь финалочка. Как бы секатор годный, классный. Фискарс режет, конечно, здесь вот чуть похуже. Он предназначен для сырой древесины. И режет он похуже. Вот. А этот секатор выше всех похвал. Рез. Но как бы вот по его удобству его пользования я бы сказал, что мне не нравится работать таким секатором. Сейчас объясню почему. Так как рез происходит за несколько раз, делать обрезку плодовых деревьев, ну, я бы, в принципе, не рекомендовал им. Хотя и срез чистый получается. Но все-таки на плодовых деревьях мы режем вот такого, я режу, в частности, вот такими секаторами. То есть здесь рез более четкий, грамотный, вот с таким лезвием. Ну, а этот секатор хорош
Я им пользуюсь там, где вот нужно срезать малину, например, толстые. Смородину очень хорошо резать. Ну, ежевику будет очень неплохо резать. Ну, как-то вот так. К покупке я его рекомендую. Как бы сейчас цена этого секатора на Яндекс.Маркете, ну, порядка 800 рублей. Ну, в принципе, недорого. Качественный секатор за недорого. Ну, просто суперская вещь. Ну, все. Вот хотел еще показать срезы. Ну, в принципе, срезы обалденные у него. Немножко, конечно, он древесина. Ну, это сухая древесина, здесь не видно, замят. Но немножко древесину он будет заминать на сырой древесине. Почему? Я его на деревьях не использую. А так, в принципе, вещь хорошая. Ну, все. Как-то так. Пока.